Всем привет! Это снова я, и я решила записать свое видео мои любимые профильные души. Лучше души. Итак, я, как у меня их достаточно очень много, так что я подумала так, лучше. Лучше я выложу видео, там где мои любимые, любимые парфюмы. Их, так, нормально. Первое это вот. это вот такой вот такие вот духи. Их осталось мало. Я использовала их. Так, у нас они мягкие. Не знаю, как сказать. Они очень классные. Мягкие на запах. Очень вкусно пахнет. шум фирма ПХ. это вот такой вот интересный шум. Не очень не пахнет розочкой. классно пахнут они. Это оригинал свой. Парфюм. Франция. Франция, мадам и... Стоп. Оригинал свой. Парфюм. Франция, че. Маде и Франция. Вот. вот. Это французские духи. А, вот эти вот духи стоят стоили до 100 гривен, я точно уже не помню. Вот эти стоили, я их недавно купила, и, как вы видите, их осталось мало. Вот, тоже пахнет они вкусно, лилией. Мне нравится. Потом это вот такие вот духи. Их осталось много, потому что я не успеваю ими пользоваться. Пахнет, пахнет, конфеткой пахнет. Да. Это фирма Citrus Suns И все, здесь ничего не написано. Конфетка пахнет очень вкусно. Причем. Вот, потом. Это вот такие вот духи, их тоже осталось много. Вот, нет тяжелый. И здесь как бы колпачок бы сделан розочкой. А эти, я даже не знаю, чем они пахнут. Каким-то, каким-то... Даже не знаю. Ладно. Басти, фильмы Басти. Расте. И вот это вот. Вот это самые классные духи в мире. Их осталось здесь вообще. Почти не осталось. Это мои фавориты. Hotel Black Audrey. Такая вот фирма. Пахнут они растениями, что ли? Что ли? Что ли? Да. Вот, вот эти духи вы уже видели. Я вам, я вам в том выпуске их показывала. Вот, вот такие вот. Духи не маленькие я не почти не пользуюсь но они тоже очень классные пахнут тоже конфеткой вот это я заказывала в алифэме уже давно давно я не почти не пользуюсь вот парфюм uh, с uh, 4 миллилитра Очень классные. Вот. Зато тут тоже их осталось мало, вот такие вот духи. Пахнут они? они ничего не пахнут. А Я сейчас обшитала. Пахнет ромашкой какой-то. <laughs> Тоже очень <laughs> классно. Кому его? Это вот такая вот упаковочки. Это я заказывала в Эзали. Вот здесь написано. Эйва. Да. Руки даже. Эйван. Я не еще не пользовалась, но у мне... меня ну, запах очень сильно понравился выглядят они вот так вот вот, классные духи но мне не очень нравится, нравится, нравится. мне не очень нравится, когда э, вот, таких штук ну хотя бы вот, вот такие, чтобы были. А, э, Спылить. Ну, вот так. Да, такие вот. Не вот, вот, вот. вот. А, мы ну, уже все на один этап еще пахнет, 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 Чем еще пахнет, пахнет, не пахнет, Так, пахнет, пахнет, number 16. Сейчас почитаем. Это, это сейчас покажу. Вот, наподобие таких. Little black glass. Тоже здесь написано. Здесь, little black glass. Ну, к сожалению, это и все. И сейчас я вам сниму своя, свою, свою, мою любимую обувь. Так. Все, всем пока. Пока. Скоро выложу видео с обувью, обувью.